10 апреля активисты захисту проводили разъяснительные работы с людьми, которые приехали устраиваться на работу и чуть не попали на ловки мошенников на улице Картвешвили-3. В ходе нашей акции на нас напали неизвестные применением слезоточивого газа с собакой борцовской породы. Вот. Ну, и нам пришлось как бы отбиваться. бананово лимонном Сингапуре, когда поет и плачет океан, и гонит под свидетельной ладуй и сталь крова. Бананово лимонном Сингапуре. На картофельной тряпке находится так называемое кадровое агентство. На самом деле, под видом кадрового агентства люди занимаются типичным мошенничеством и занимаются этим давно и очень серьезно. Это один из четырех офисов, который размещает по всей Украине в маленьких городах объявления, по найму на работе. Человек звонит по объявлению, ему говорят, с собой возьмите то-то и то-то, зарплата будет очень высокая, вас поселят в общежитие, которое будет находиться рядом с работой. В итоге человек приезжает в Киев, приходит в один из офисов, такой как на Картвешвили 3А, отдает собранные им деньги, это порядка 600 гривен, его поселяют в грязный вонючий барак, в котором в одном помещении находится до 100 человек, а то и более. Никакой работы не получает, в конечном счете по истечении двух недель, по фиктивному договору, который с ним заключает агентство его выкидывают на улицу. Получить деньги обратно практически никому не удается. Удается получить деньги только немногим, которые обратились в профсоюзах из и совместно с активистами профсоюза отстояли путем прямой оккупации таких офисов свои права.